Здравствуйте, ребята! Вам, наверное, бы очень хотелось побывать в сказочном лесу и познакомиться с его обитателями, кауками и барсдуками. Это жители леса из балтийских преданий и легенд. Сегодня мы с вами послушаем историю про приключения волчка и юлы, неугомонных кауков, которые ничего не боялись. Гинтерес Береснявичус, Каучата и Бука. Лето выдалось какое-то особенно жаркое. Семья кауков не знала, куда деться от зноя. И это в лесу, где всегда царит прохлада. Здесь хотя бы солнце в глаза не било, листья защищали от его слепящих лучей, но духота стояла страшная. Воздух до того сгустился, что казалось, будто и не дышишь вовсе, а просто глотаешь кусками эту липкую духоту. «Я так и подавиться могу», – пожаловался волчок сестре. «И я», – слабым голоском отозвалась Юла. «Мне кажется, воздух превратился в мох, и вкус у него точно такой же. Может, это даже и хорошо. Есть совсем не хочется. Воздухом сыта по горло, живот набит, и мха как будто полный рот. Зато в такую жару не растолстеешь». Волчок тоже, не сказать, чтобы сильно проголодался, но это его не радовало. Он вообще-то с удовольствием бы сейчас чего-нибудь закусил. «Но ведь каукам полагается быть кругленькими», – заметил волчок. «Вот погляди, какой я обтекаемый, с такой фигурой намного легче плыть или идти против ветра». «Да что ты понимаешь», – отрезала Юла, но, подумав, согласилась. «Хотя насчет плавания ты верно сказал». От жары дети совсем разомлели, хотя и валялись в тени огромного дуба у самого дома. Даже лежать было трудно, а уж куда-нибудь дальше тащиться, на это точно сил было недостаточно. Вот они и лежали, да мечтали, как хорошо было бы сползти к реке, но до нее так далеко, может, целый километр. А как этот километр проползешь, когда так припекает? Для начала надо сесть, потом встать. Ничего не выйдет, обреченно думал волчок. Ничего у нас не получится. И вдруг ему стало жаль себя. Лежит он в этом пекле, есть не хочется, думать слишком душно. Вот бы кто-нибудь взял, да и погнал бы его к реке. Да нет, разве от них дождешься? Волчок впал в отчаяние. Хорошо, что у него есть сестра. Как все каучихи и каучонки, всегда что-нибудь вовремя придумает. Вот и сейчас. «Слушай, волчок», — сказала она, — «у нас ведь есть большущая посудина. Не забыл? Ну да, та, в которой что хочешь поместится». И правда, имелась у семейства кауков громадная деревянная посудина, которая заменяла и катку, и ванную, и прачечную. Если хочешь, можешь называть эту штуку и корытом. Ей все равно. Волчок понял мысль сестры. Да, она бы нас спасла, но кто ее сюда приволочет? И кто натаскает воды из колодца? Мы с тобой, бодро окликнула Юла. «Но я совсем сварился, еле живой», – заныл брат. «А стану черпать из колодца ледяную воду, так и простудиться недолго». Волчок чуть не расплакался от жалости к себе. «Может, я лучше полежу себе спокойно, в тенечке посмотрю, как ты тащишь корыто, как наполняешь его водой. А если понадобится, помогу тебе ценными советами. Поверь, у меня их немало накопилось». «Если ты и дальше будешь так валяться, точно перегреешься. А это куда хуже, чем простудиться. Да я одна и не потащу это корыто, а папе с мамой я мешать не хочу». Волчок подумал и понял, что перегреться и впрямь хуже, чем подхватить насморк. Скуля, подвывая, охая и вздыхая, он кое-как сел. Да чего же трудно! И голова закружилась от долгого лежания. Может, я перегрелся? С
встревожился он. Пока волчок строил планы, как увильнуть от изнурительного труда, сестра куда-то подевалась. Ну вот, обрадовался он, поняла, как мне трудно, и решила сама притащить большое корыто. Есть в лесу справедливость. И вдруг бу-тых! Волчок с криком подскочил и затряс лапками. Еще бы! Сестра, зачерпнув из колодца ведро воды, незаметно подкралась к нему сзади и окатила ледяным ливнем. Волчок тут же продрог насквозь и немедленно бросился к корыту. И правда тяжелое, дети вдвоем еле-еле его дотащили, чуть не лопнули от натуги. Теперь оставалось только воды натаскать, и волчок опять начал увиливать. Сестра, мол, с такой работой куда лучше справиться, он ведь такой неуклюжий, только обольется. И что же вы думаете? Едва каучата подошли к колодцу, едва успели заглянуть в черную глубину, оттуда как выпрыгнет что-то жуткое, прозрачное, наводящее ужас. Дети до того перепугались, что даже ведро выронили. И волчок принялся освободившимися руками изо всех сил размахивать. А Юла руками размахивать не стала, чтобы не измять свой хорошенький бантик. Зато так громко завопила, что страшилище, присев на сруб колодца, заткнуло уши. «Вот тебе на!» – сказала чудище. «Не успел вылезти к детям, и сразу нервное потрясение. Нет, я так больше работать не могу. Я старый опытный бука, привык детей пугать, а не сам их пугаться». Дети наконец сообразили, что к чему. Ну да, конечно, это бука. Родители им давно объяснили, что если дети одни, без взрослых, пойдут к колодцу, оттуда выскочит бука, такое чудище-страшилище, и как начнет их пугать, как начнет. Правду сказать, не очень-то дети этого буку и испугались. Подумаешь, приключение. Не первое такое у них. А кроме того, в лесу, если кто с кем шутку порой сыграет, то всерьез никто никого обидеть не может. Бука, пригорюнившись, сидел на срубе колодца. Теперь каучата смогли получше его разглядеть. Длинные, зеленые, мокрые, спутанные волосы, зеленоватая бородка и огромные глазища. Ну что поделаешь, такой уж он, этот бука. Он ведь в колодце живет. Разве станешь там причесываться и вообще за собой следить? Да и потом, зачем прихорашиваться, если твое предназначение – пугать? Бука был ужасен, но его стоило пожалеть. На каучат, много повидавших и испытавших, он не произвел впечатления. Юла решила буку угостить. Бегала на кухню и вернулась с целой миской клёцок. Бедняжка даже прослезился, не в силах поверить, что это для него одного, не мешкая, набросился на еду. «Давно так сказочно не пировал», – пожаловался Бука, уплетая клёцки за обе щеки. «А тебе обязательно надо кого-нибудь пугать?» – спросила Юла. Она девочка добрая и всегда готова всем помогать. «Если хочешь, мы тебе подсобим», – предложил волчок. Он, конечно, тоже всегда готов был помочь, но еще больше жаждал приключений. «Так ведь в кауковом колодце сидячи никого не напугаешь», – запричитал Бука. «Истинный позор для всего Букина рода. Мы только и делаем, что сидим в колодцах и ждем, пока какой-нибудь малыш поближе подойдет. Но малыши у кауков не такие уж трусишки. Ну и что мне остается?» Каучата призадумались, и обоим одновременно пришла в голову очень интересная мысль. «А что, если мы тебя вывезем в лес?» – предложил волчок. «Там тебя ведь еще никто не видел. Если очень постараешься, можешь кого-нибудь и напугать». «Думаете, получится?» – разволновался Бука, но тут же снова приуныл. «Но я же не могу, в самом деле не могу ни на шаг от колодца отойти. Мне необходима вода. Без нее я засохну, зачахну и захерею, и не смогу страшно завывать». Юла, у которой в голове постоянно варилась уйма всяких затей, тут же сообразила. «Да ведь у нас есть очень неплохое корыто. Нальем в него воды из колодца, Бука опустит туда лапы, и пусть себе орет на весь лес сколько душе угодно». «И кто же станет таскать Буку в этом корыте?» – с кислым видом осведомился волчок. «Я, что ли?»
«Я тебе помогу», – пообещала Юла. «А если пригорок какой попадется на пути, так Бука и сам впряжется». «Конечно, я подтолкну!» Тот от радости даже в ладоши захлопал. «Мокро я способен на всякие шутки, глупости и бесчинства». «Вот это мне нравится», – обрадовался волчок. Бесчинства, глупости и шутки он и сам их очень любил. Дети приладили к корыту полозья, отодрав их от старых санок, найденных в кладовке, и наполнили его колодезной водой. Бука, не мешкая, устроился в корыте. Родителям к этому времени все рассказали, и папа, опасаясь, как бы Бука не перегрелся, выдала ему простыню и велел постоянно ее смачивать, а мама вручила горшочек с клёцками, потому что в пути все трое могли быстро проголодаться. «Вперед!» – крикнул Бука каучатам. «Отправляемся на поиски приключений!» Экипаж тронулся с места. Каучата тащили корыто, а Бука, скалясь до ушей, брызгался водой и уплетал клёцки. «С такими удобствами я еще никогда не путешествовал!» – радовался он. И тут они как раз встретили Бездука. Он как раз вышел поискать подходящий ивовый прутик, чтобы вырезать себе свисток. Бука только увидел малыша и давай свистеть, вопить, гудеть, приставив лапы к рту и ушами шевелить. А Бездук как завизжит от ужаса и бежать со всех ног. И вскоре пропал в чаще леса, только его и видели. Бука так и раздулся от гордости. «Вот какой я могучий!» – закричал он. «Меня даже бородатые бездуки боятся! Самые грозные твари во всем лесу!» Каучата, понятно, не стали объяснять Буке, что этому пугливому бездуку всего-то 300 лет от роду, и в лесу его еще считают малюткой. Такого и раскормленный заяц может напугать. Волчок и Юла надрывались, тащили корыто, с носов у них ручьями лился пот, а Бука продолжал бесчинствовать. Ревел грозные Букины песни, выл и вращал глазами. Белочки от испуга лишались чувств и валились на землю с еловых веток, и недовольные бобры, булькая, прятались на дне прудов. «Мы сеем в лесу ужас и панику», – вздохнула Юла. Брату ничего не оставалось, кроме как с ней согласиться. Однако никуда не денешься. Сами вызвались. Вдруг Бука замолк, прислушался. «Что это?» – боязливо прошептал он. Далеко-далеко в лесу заухал филин. «Неуютно делается!» – прошелестел Бука, съежившись в корыте. Внезапно из кустов выскочил здоровенный заяц. «Смотрите, чудовище!» – заголосил Бука. «Уши у него какие!» «На свои посмотри!» – хотел было съязвить волчок, но из вежливости промолчал. «Что за застрашилище водится у вас в лесу?» – заскулил объятый ужасом Бука, расплескивая грязную воду. «Куда вы меня затащили?» – голосил, рыдая, склизистый путешественник. «Спасайся, кто может! То есть меня спасай, кто может! Заяц с рогами! Ой, страхолюдина! Сердце от страха чуть не разорвалось!» «Так что, не нравится тебе гулять?» – с притворным равнодушием спросил волчок. «Назад, скорее, везите меня назад!» – закричал Бука. «Домой хочу, в колодец свой! Там так безопасно, там уютно и никаких лесных пугал!» «Нервы у тебя слабые», – заметила Юла. «Пугать – мое единственное развлечение», – сердито ответил Бука. «А вот бояться куда страшнее, чем пугать самому. Сейчас же тащите меня назад!» И каучата под палящим солнцем поволокли корыто с колодезным жителем назад, а Бука то и дело их понукал и всю дорогу не переставал ужасаться. «Что за уши?» – бубнил он. «И голоса, что за голоса такие? А в колодце-то как спокойно, такая тишина, разве только лягушка какая, шлеп-шлеп, шлеп-шлеп». Наконец дети дотащили Буку до дома. Почуяв, что колодец близко, он сразу ожил и принялся хвастаться своими приключениями в лесу. Как страшенный заяц его чуть было не растоптал, как филин едва до смерти не заухал, а потом Бука плюхнулся в колодец, только круги по воде пошли. «Ну как, понравилась тебе прогулка?» – вежливо осведомилась Юла. «Приключениями доволен?» – поинтересовался волчок. Но в глубине колодца только круги расходились, и никакого ответа. «По-моему,
Путешествие у Буки удалось. Теперь он может спокойно вернуться в свой колодец. И вам, ребята, пора отдохнуть. Спокойных вам снов и приятного отдыха.